Эй, нам надо пойти и рассказать все нашему начальнику. Да, я тоже об этом думаю. Эй, детектив! Мы пришли с новостью. Мы нашли того, кто сделал все эти убийства. И сдали его начальнику, детектив. Да? Но как же он совершил эти убийства? Мы не знаем. У него ни когтей. Он не мог их есть. Ну, может, он их укусил. Но мы не увидели у него зубов. Интересно, как он тогда убил всех этих людей? Может, это сделал не он? Но тогда кто же детектив? Это мог быть, наверное, другой убийца. Отправляйтесь в тот же лес, но уже с другими полицейскими тоже. И найдите того, кто это сделал. Потому что я уже не собираюсь терпеть ваши эти выходки. То одного убили, то второго. Вы не можете найти убийцу. И я должен это все расследовать. Я сюда... Это первый мой день работы. И уже столько хлопот. Все, давайте, валите отсюда. Как скажете, босс. Какой же он мерзкий. Прихлопнул бы его. Кстати, я поэтому и не пошел. Что если бы он мне хоть слово бы сказал, я бы его грохнул. Сейчас же. Так а что он там, кстати, сказал? Это, блин, и гадина. Он сказал то, что нам опять надо возвращаться в этот чертов страшный лес. И нельзя это утром как-то пойти, нет? Ну, походу, он нам выходной сегодня не даст. Ну, может быть, завтра утром у нас будет выходной. Ладно, послушаемся его. Пойдем уже в машину.